Всем добрый день. Второй видеорепортаж по устройству камина. Пропустил некоторую часть работы, когда все это дело монтировалось, так сказать. Ну вот, на сегодня, значит, вот такая вот у нас картина. Внутренняя часть черновая и полностью камин, дымоход. Все это дело сделано. Вот таким образом все это выглядит. Как мы видим, вокруг камина по периметру и внутри у нас идет специальный кирпич жаростойкий. Здесь вот регулировка дымохода установлена. Здесь и поддувало, и для золы ящичек. Вот так вот. Здесь вот такое отверстие, пока что кирпичом заставлено. Здесь сделана такая система, что теплый воздух будет поступать внутрь помещения. Вот так вот. Закрытый камин, закрытого типа, с дверкой такой получилось. Сейчас я ее открою, посмотрим, как и что внутри у нас выглядит. Так, открыли дверку, кое-что лишнее убрали и смотрим. Значит, сама рамка у нас такая чугун, рамка для дверки, стекло стеклянное, жаропрочное тоже. Внутри вот такой вот жаростойкий кирпич. Это у нас для, значит, приспособления для зоны барбекю. Вот тут еще не все сделано. Там дымоход вот идет. Идет дымоход. Надо там убрать этот еще мешочек. Ну, в общем, вот такая вот картина. Так сказать, в процессе работ все. Естественно, все это дело будет облицовываться декоративной отделкой. Специально всякие различные красивые приспособления будут делаться. И вот здесь вдоль всей стенки, начиная от этой и до угла, будет тоже возводиться стена и будет устраиваться зона барбекю. Вот сегодня эти работы мастер приехал, будет уже начинать. Сейчас нам предстоит все это дело подготовить, леса убрать, стойки, чтобы специалист мог уже полным ходом работать, выполнять свою работу. Ну и надеемся, что у нас будет время и мы не пропустим никакой этап. Все поэтапно отснимем и покажем вам, как и что делается. Потому что на самом деле данные работы, они непростые, есть такие острые нюансы, на которые нужно обратить внимание, чтобы каминная печь, чтобы барбекю, все это дело работало правильно, чтобы не было потом никаких дефектов. Нужно соблюдать некоторые требования. Вот, в принципе, все у нас на этом по каминному барбекю. Ждем следующего этапа.